Федор Иванович Тютчев чародейкою зимою. Чародейкою зимою околдованный лес стоит, и под снежной бахромою неподвижно, немою, чудной жизнью он блестит. И стоит он наколдован, не мертвец и не живой, сном волшебным очарован, весь опутан, весь окован легкой цепью пуховой. Солнце зимнее лемещет, на него свой луч косой. В нем ничто не затрепещет, он весь пыхнет и заблещет ослепительной красой.